Вы когда-нибудь ощущали, что человек перед вами говорит правильные слова, улыбается в нужный момент, но внутри что-то настораживает? Вроде бы все идеально, а где-то глубоко уже звучит тихое предупреждение. Осторожно. Почему мы чувствуем это, но все равно часто ошибаемся в людях? Недавно знакомый рассказал историю. Я доверился коллеге, казался надежным, даже помогал вне работы. Через год узнал, что он тихо собирал моих клиентов себе. Разве можно по глазам, интонации или мелкому жесту понять, кто надежный, а кто просто играет роль? Большинство людей читают других точно так же, как смотрят в темное окно ночью. Видят свое отражение, а не собеседника. Мы проецируем свои надежды, страхи, ожидания и платим высокую цену – предательство, потеря времени, разбитые отношения. Неверная оценка человека – это не просто ошибка. Это трещина в вашей жизни, которая со временем становится пропастью. Один неверный союзник, и вы теряете год. Один вовремя незамеченный манипулятор, и рушится команда. Когда архитекторы строят мост, они не верят на слово бетону. Они проверяют каждую опору. Так и в психологии общения. Если не знать признаки, вы строите свою жизнь на догадках. Сегодня я покажу вам 7 конкретных способов, как читать человека, от невербальных сигналов до микропаттернов речи. Без магии, без шаблонов из интернета. Только то, что реально помогает видеть глубже. Поведение, интонации, несоответствие между словами и эмоцией. По наблюдениям специалистов по профайлингу, 70% выводов о человеке делаются неосознанно, в первые 7 секунд. Представьте, 7 секунд и уже решено, доверяете вы или настораживаетесь. Проблема в том, что это решение часто интуитивное, но не точное. Сегодня вы научитесь делать его осознанно. Готовы перестать угадывать и начать видеть? Тогда оставайтесь, потому что дальше пойдет самое интересное. Начнем с самого хитрого признака, того, что чаще всего маскируется под дружелюбие. Первое. Они говорят о деньгах первыми. Внимание к деньгам не просто про материальность, это про систему ценностей. Когда человек начинает разговор с темы денег или быстро переводит внимание к выгоде, он показывает, что видит мир через призму обмена, а не человеческих связей. Это неплохо само по себе, но если выгода доминирует, перед вами стратег, а не партнер. Представьте встречу. Офисное кафе, двое коллег, Иван рассказывает о новом проекте. «Хочу сделать команду, чтобы реально что-то запустить». Собеседник отвечает: «А какая прибыль будет? Сколько процентов каждому?» Проект еще даже не начался, а разговор уже о дележке. Иван чувствует легкое сжатие внутри. Вроде рано говорить об этом, но решает не придавать значения. Через месяц этот же человек требует: «Мы договаривались на 40%, я вложил идеи». Хотя не вложил ни идеи, ни времени. Видите этот паттерн? Такой человек всегда проверяет, что мне с этого будет. Даже дружбу он измеряет в форме «что ты можешь дать». Первые слова не просто о деньгах, а о границах доверия. С психологической точки зрения это индикатор ориентации на контроль и ресурс. Человек не ищет взаимодействия, он ищет позиционное преимущество. Это поведение часто формируется из внутреннего страха быть использованным. Если я первым обозначу правила, я не проиграю. В глубине не жадность, а недоверие, но внешне проявляется как холодная арифметика отношений. Представьте шахматную доску. Один игрок думает о ходе, другой — о победе. Первый строит стратегию, второй считает очки. Когда рядом с вами второй тип, коммуникация становится соревнованием, а не сотрудничеством. Краткосрочно. Вам может показаться, что с ним удобно. Он конкретен, быстро считает, легко решает вопросы. Среднесрочно. Разговоры начинают вращаться вокруг того, кто что должен, кто что вложил. Долгосрочно. Спустя год вы обнаружите, что каждое взаимодействие стало сделкой. Вы больше не чувствуете легкости, даже обсуждая выходные. Все измерено пользой. А теперь контраст. Умный человек о деньгах не молчит, но распределяет акценты иначе. Он сначала говорит о целях, ответственности, сроках и только потом о разделении. Пример. Давайте определим, что делаем и кто за что отвечает, а потом обсудим, как делиться прибылью. Такая формулировка не скрывает интерес, но показывает зрелость. Микровывод. Кто первым заговорил о деньгах, тот показал ось своих интересов. Слушайте не только смысл, а момент, когда эта тема появляется.
Иногда одно слово раньше времени, как трещина в бетонной стене. Сначала незаметно, но потом держать веса уже невозможно. Следующий пункт глубже. Он не про деньги, а про взгляды и время. Потому что второй способ читать человека — смотреть, как он говорит о других людях. И это раскрывает не меньше, чем банковская выписка. Смотрите, как человек говорит о других. Хотите понять, какой человек перед вами? Не слушайте, что он говорит о себе, слушайте, как он говорит о других. В этих фразах человек, словно не замечая, снимает маску. Потому что, когда мы обсуждаем третьих лиц, нас не сдерживает роль. Настоящее отношение, тон, даже мелкая интонация – все выдает суть. Представьте ситуацию. Перерыв на кофе. Два сотрудника обсуждают начальника. Да он просто некомпетентен, все время принимает тупые решения. А ты пробовал предложить альтернативу? Зачем? Все равно не послушает. Заметьте, вроде безобидная сцена, но в ней сразу виден тип мышления. Один говорит с презрением, другой ищет решение. Анна, наблюдая за этими разговорами, замечает закономерность. Человек, который часто критикует других за спиной, в итоге начинает также отзываться и о ней. Сначала намеки, потом прямые уколы. А все начиналось с якобы обсуждения ситуации. Разговоры о других – лакмус вашего будущего с этим человеком. С психологической точки зрения здесь работает принцип проекции. Люди судят других по тому, что живет внутри них самих. Когда человек называет всех вокруг лицемерами, он, скорее всего, сам боится быть разоблаченным. Когда кто-то постоянно обвиняет других в неудачах, ему сложно признать личную ответственность. Есть простая метафора. Человек — это зеркало без пыли. Когда он говорит о других, вы видите его отражение. Только не глазами, а ушами. Краткосрочно такие разговоры создают иллюзию близости. Мы понимаем друг друга, вместе против них. Среднесрочно вы замечаете, что вокруг все больше сплетен, меньше доверия. Долгосрочно. Спустя год ваша социальная среда делится на лагеря, где каждый подозревает каждого. В атмосфере критики и цинизма невозможно строить сильные отношения ни в работе, ни в дружбе. Что делает умный человек? Он не участвует в разговоре о третьих лицах без цели. Он либо конструктивно анализирует поведение, чтобы найти решение, либо мягко переводит тему. Пример реакции. Возможно, у него есть причины действовать так. Давай подумаем, как адаптироваться. Эта фраза не оправдание, а сигнал. Я здесь, чтобы решать, не судить. Когда человек видит, что вы не вовлекаетесь в сплетни, он быстро определяет вас как надежного партнера. Микровывод. Каждый раз, когда кто-то говорит о третьем человеке, вы получаете трейлер будущего общения с ним. Тот, кто сегодня за спиной других, завтра будет там же, за вашей. А теперь внимание. Следующий пункт ударит глубже, потому что касается невербальных деталей, микросигналов, которые люди не могут контролировать. Если первые два признака можно подделать речью, то третий невозможно. Там все решают секунды взгляда и дыхания. Но прежде чем мы перейдем к этому, небольшой момент. Слушайте, если эта информация вам заходит, если узнаете знакомые типы, сделайте 3 вещи прямо сейчас. Первое. Поставьте лайк, это помогает видео в продвижении. Второе. Подпишитесь и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить продолжение. Третье. Напишите в комментариях, по какому признаку вы чаще всего определяете человека. Окей, двигаемся дальше. И теперь начинается самая тонкая часть – читать человека без слов. Третье. Смотрите не только в глаза, но и микродвижение тела. Сколько раз вы слышали совет «смотри в глаза, по ним все видно». Звучит красиво, но в реальности глаза можно натренировать. Человек может удерживать взгляд, улыбаться, играть эмоцию. Настоящая правда живет не там. Она в мелких, почти незаметных движениях, в пальцах, в наклоне корпуса, в микрожестах, которые появляются раньше, чем включается контроль. Однажды психолог, проводящий собеседование, заметил деталь. Кандидат уверенно говорил: «Я умею работать в команде, мне важно общее дело». Но в тот же момент его тело откидывалось назад, а руки слегка перекрещивались, едва заметно. Психолог сделал пометку: «Не доверяет, дистанцируется». Через 2 месяца, когда того приняли, все подтвердилось. Человек конфликтовал, изолировался, часто говорил «я» вместо «мы». Слова — это фасад, а под ними тело, как шифрованный документ. Оно всегда говорит на чистоту.
Почему это работает? Микродвижения управляются лимбической системой, древней частью мозга, отвечающей за инстинкты. Ее нельзя переубедить сознанием. Поэтому, когда человек хочет казаться спокойным, но внутри тревожен, его плечи незаметно поднимаются. Когда хочет показать уверенность, но не чувствует ее, его жесты становятся чрезмерно широкими, как будто он компенсирует отсутствие внутренней силы. Это как старое радио. Если знать частоту, можно ловить сигналы, которые другие не слышат. Краткосрочно, замечая микродвижения, вы быстрее понимаете настроение собеседника не по словам, а по факту. Среднесрочно. Вы становитесь человеком, которому доверяют, потому что чувствуете эмоцию раньше, чем она выражена. Долгосрочно. Через год таких наблюдений ваш уровень социальной интуиции взлетает. Вы видите ложь, не реагируя на нее, понимаете страх без слов, чувствуете фальшь на этапе до разговора. Контраст. Обычный человек смотрит на лицо и слышит текст. Умный смотрит на плечи, ладони, микропаузу перед ответом. Пример. Кто-то говорит «да, да, конечно», но угол рта идет вниз, взгляд рассеян, дыхание сбилось. Умный человек не упрекает, он просто делает пометку. Человек не согласен, но молчит. И действует с учетом этого. Микровывод. Не сосредотачивайтесь только на глазах. Глаза — афиша, тело — сценарий. Настоящий смысл написан в позе, дыхании, микродвижениях плеч и рук. Там нет актерства, только автоматические сигналы. Следующий пункт покажет противоположную сторону. Когда человек говорит гладко, но сбоины появляются в словах. Паузы, сбивчивые интонации, неверные обороты. Это уже следующий уровень чтения — психология речи. Слушайте паузы и сбои в речи. Речь — это не просто слова, это ритм, интонация, паузы. Когда человек говорит гладко, все на месте. Темп ровный, переходы логичные. Но стоит задеть болевую точку, и речь спотыкается. Появляется пауза в неожиданном месте, слово зависает, интонация проваливается. Эти микросбои — окно в истинное состояние. Представьте переговоры. Владелец бизнеса рассказывает о компании. Мы работаем уже 5 лет, клиенты довольны, отзывы хорошие. Заметили? После слова «отзывы» — пауза, крошечная, но она есть. А слово «хорошие» звучит как добавка, не как уверенность. Партнер, услышавший это, спрашивает: «Можно посмотреть реальные отзывы?» «Ну, да, конечно, только они на старом сайте, сейчас переезжаем». Еще одна пауза перед «да». Еще одно оправдание. Через неделю выяснилось, отзывов почти нет, а те, что есть, купленные. Сбои в речи — это стресс, прорвавшийся сквозь фильтр. Почему это происходит? Когда человек врет или скрывает информацию, мозг работает на 2 уровнях одновременно. Создает историю и контролирует ее правдоподобность. Это требует когнитивных ресурсов. В результате микропаузы, повторы, лишние слова-паразиты, ну, как бы, в общем. Это как старый компьютер, запускающий тяжелую программу. Система начинает притормаживать. Честный человек не тратит энергию на контроль. Его речь течет естественно, без запинок. Лжец же постоянно сверяется с картой, поэтому спотыкается. Краткосрочно. Если вы услышали сбой, вы получили сигнал. Здесь человек не уверен или скрывает. Среднесрочно. Отслеживая паузы в разных ситуациях, вы учитесь определять зоны дискомфорта собеседника. Долгосрочно. Вы перестаете попадать в ловушки манипуляций, потому что манипулятор всегда оставляет швы в речи. Их просто нужно услышать. Контраст. Обычный человек слушает смысл слов. Умный слушает, как они произнесены. Пример. На вопрос «ты уверен?» один отвечает мгновенно «да», другой через секунду «да, уверен». Первый действительно уверен, второй сомневается, но пытается убедить себя и вас. Даже 1 секунда паузы может быть громче, чем целая речь. Микровывод. Речь — это не только содержание, но и упаковка. Паузы, запинки, лишние слова — все это индикаторы внутреннего состояния. Когда человек сбивается без причины, он сам не верит в то, что говорит. Следующий пункт еще интереснее, потому что теперь мы перейдем к тому, как человек реагирует на ваш успех. Это один из самых жестких тестов отношений, и мало кто его проходит.
Если хотите узнать, кто рядом с вами на самом деле, расскажите о своей победе. Реакция покажет все. Наблюдайте реакцию на ваш успех. Хотите узнать, кто рядом с вами, партнер или конкурент под маской улыбки? Расскажите о своем успехе. Не о проблеме, не о боли, а о чем-то радостном. Реакция все покажет. Настоящие друзья радуются вместе с вами. Остальные замирают, переводят разговор, снижают значимость или делают кислое лицо. Там, где слова говорят «молодец», взгляд говорит «почему не я?». Алексей получил повышение. После долгих месяцев ночной работы, упорства, нервов. Вечером рассказывает коллегам в кафе. «Ребята, все, я теперь руководитель отдела». Кто-то хлопает по плечу. Заслужил. А вот другой улыбается тонко. «Ну, теперь у тебя и ответственности добавится. Посмотрим, как справишься». Эта фраза звучит как будто с подколкой, но под ней яд. Алексей чувствует, как воздух в компании чуть охлаждается. Люди смеются, но не искренне. Через месяц он замечает, этот друг непроявленно сопротивляется ему в проектах, саботирует идеи. Зависть всегда маскируется под заботу. Почему так происходит? Психологический механизм прост. Успех других активирует внутреннее сравнение. Для зрелой личности это стимул, для неуверенной – угроза. Человеку с низкой самооценкой чужие достижения напоминают о его неудачах, поэтому вместо радости – скрытый дискомфорт. Отсюда сарказм, принижение, равнодушие. Представьте, что успех – это свет. Люди рядом реагируют на него как зеркала. Кто-то отражает больше света, кто-то пытается его поглотить. Краткосрочно. Завистливые люди делают вид, что поддерживают, но их энергия становится тяжелой. Вы чувствуете, что разговор будто теряет кислород. Среднесрочно, рядом с такими людьми вы начинаете подсознательно уменьшаться, не рассказывать о хорошем, извиняться за победы. Долгосрочно. За год таких связей, и вы теряете внутренний драйв, становитесь осторожными даже в радости. А теперь контраст. Настоящие партнеры умеют радоваться чужому успеху так, будто это их собственный. Они не сравнивают, а вдохновляются. Когда вы делитесь радостью, они не перебивают, не снижают значимость. Пример. Поздравляю. Что дальше планируешь? Хочу расширить проект. Если что, помогу. Никаких «но», никаких колких уточнений. Просто чистое принятие. Микровывод. Чужой успех – лакмус внутренней уверенности. Радуется тот, кто не чувствует угрозы. Слушайте не слова, а микропаузу перед реакцией. Не каждый «молодец» сказан от сердца. Следующий пункт еще глубже. Он о том, как человек относится к прошлому. Ведь иногда, чтобы понять будущее общение, достаточно послушать, как собеседник рассказывает о бывших коллегах или партнерах. Там правда проста и жестока. Послушайте внимательно, как человек рассказывает о том, что уже закончилось. Работа, отношения, партнерство. Если в этих историях слышно обвинение, горечь, вечное «они виноваты», перед вами человек, застрявший в роли жертвы. Если слышно спокойствие, пусть даже с болью, перед вами тот, кто прожил, понял, вынес урок. Однажды Марина познакомилась с Кириллом. Умный, обаятельный, уверенный. На первых встречах харизма, легкость, интерес. Но стоило ей спросить про его прошлую работу, и тон менялся. Они меня не оценили, лично подставляли. Там вообще все завистники. А что конкретно произошло? Да ничего, просто не умеют работать с толковыми людьми. Глаза при этом полны раздражения. Он даже спустя год вспыхивает, как будто это случилось вчера. Через несколько месяцев Марина стала замечать знакомую модель. Он раздражается на коллег, когда что-то идет не по плану. Обвиняет обстоятельства, начальство, клиентов. И тут она поняла. Этот сценарий не кончается. Он повторяется. Тот, кто не закрыл старую главу, будет писать ту же самую историю снова и снова. С точки зрения психологии, это сигнал отсутствия интеграции опыта. Человек не принял свою роль в произошедшем, не вынес урок. Проще обвинить других, чем встретиться с собой. Почему? Потому что признание ответственности разрушает привычную иллюзию контроля. Это как старый чемодан без колес. Тянуть тяжело, выбросить жалко, но все равно тянешь. И чем дальше, тем громче скрип. Краткосрочно. Такие люди производят впечатление уверенных пострадавших. Будто их недооценили, обманули, предали. Вы чувствуете к ним сочувствие. Среднесрочно вы становитесь втянутым в их нарратив.
начинаете оправдывать их цинизм. Долгосрочно, спустя год вы живете в поле чужих обид, чужой драмы, чужих «они мне должны». И однажды понимаете, этот груз вообще не ваш. Контраст. Зрелый человек говорит о прошлом иначе. Да, было сложно, но я благодарен, многое понял. Ошибался, теперь делаю иначе. Он не переписывает историю, он ее прожил. Для него прошлое не рана, а шрам. Шрам — это боль, которая уже учит, не разрушает. Такой человек умеет строить дальше, потому что не живет в разрушенном доме. Его энергия направлена вперед, не в бесконечные переигрывания. Микровывод. Внимательно слушайте, как человек описывает то, чего уже нет. Там звучит не ностальгия, там звучит уровень сознания. Кто мирится с прошлым, создает будущее. Кто воюет с ним, тащит вас на эту войну. Следующий, финальный пункт покажет неожиданный ракурс. Что объединяет всех читаемых людей и почему самые сложные для анализа чаще оказываются самыми настоящими. Этот бонус раскрывает парадокс психологии общения. Там, где меньше сигналов, часто больше правды. И вот что мало кто понимает. Чем больше вы изучаете психологию, тем опаснее становится соблазн читать людей слишком быстро. Многие, научившись замечать жесты, паузы, реакции, вдруг начинают всех раскладывать по полочкам. Этот лжец, этот манипулятор, этот завистник. Но вот в чем парадокс. Чем точнее вы ищете ложь, тем меньше видите правду. Один мой коллега, профессиональный профайлер, рассказывал случай. Он тренировался замечать микродвижения лиц, как по учебнику. На встрече с новым партнером он сразу отметил: взгляд ушел влево, значит, придумывает. Руки скрестил, значит, закрыт. Голос упал, значит, скрывает что-то. Сделал вывод: человеку доверять нельзя. Прошло время, оказалось, партнер просто был напряжен. Совещание перед крупным инвестором, ответственность, стресс. А профайлер ошибся, увидел защитные реакции и принял их за ложь. Мы часто забываем, человек — это не тест. Настоящее общение не про диагностику, а про чувствительность. Почему это важно? Потому что за наученными приемами легко потерять эмпатию. Можно слышать каждую паузу, но не услышать смысл. Можно считать жестикуляцию, но не понять боль. Истинное умение читать человека — это не набор инструментов, а состояние присутствия. Когда вы замечаете, но не спешите судить. Это как искусство фотографа. Не навязать кадр, а поймать настоящий свет. Краткосрочно. Если вы применяете приемы жестко, люди начнут закрываться. Они почувствуют, что их анализируют, а не слушают. Среднесрочно. Вы окажетесь в ловушке подозрительности. Каждый жест начнет казаться сигналом, каждая пауза — обманом. Долгосрочно. Вместо уверенности придет тревожность. Вы перестанете доверять вообще. И тогда любое чтение превратится в слепоту. Контраст. Зрелый наблюдатель использует эти знания не чтобы разоблачать, а чтобы понимать. Он видит микродвижения и спрашивает себя, что человек сейчас переживает, не что он скрывает. Он не охотник за сигналами, он исследователь смыслов. Микровывод. Видеть не значит судить. Настоящее умение разбираться в людях не разрушает веру в человека, а делает ее осознанной. Вы больше не закрываете глаза на фальшь, но и не теряете способность к доверию, потому что читать человека — это не про контроль, это про внимание, уважение и внутреннюю честность. Знаете, что объединяет все признаки, о которых мы говорили? Во всех них не про других, а про вас. Понимать людей значит понимать, как вы сами их видите. Ведь каждый жест, каждая пауза, каждая реакция звучат иначе в зависимости от того, из какой точки вы их слышите. Главный инсайт прост. Читать людей можно только тогда, когда вы перестаете хотеть быть обманутым. Не потому, что доверяете всем, а потому, что доверяете себе. Я однажды наблюдал сцену. Две женщины на скамейке в парке. Одна жалуется: все вокруг лицемеры. Другая спокойно отвечает: может, просто выбираешь не тех? Первая обижается. Но вторая попала в самое сердце темы. Мы часто думаем, что проблема в людях, хотя на самом деле в нашей невнимательности. Если снова и снова попадаются одни и те же типажи, дело не в судьбе.
Это приглашение научиться видеть. И вот интересное наблюдение. Чем внимательнее становишься к людям, тем мягче начинаешь к ним относиться. Когда понимаешь механизм зависти, появляется сочувствие, не злость. Когда видишь страх за циничными словами, уже не хочется мстить. Понимание не делает вас наивным, оно делает вас свободным. Посмотрите шире. Сколько конфликтов, разбитых партнерств, потерянных лет рождаются просто потому, что никто не слушает глубже. Понимать другого — это не суперспособность, а элементарная взрослая гигиена. Такая же, как чистить зубы или выключать свет. Сохраняет энергию, только не электрическую, а человеческую. Теперь выбор за вами. Вы можете продолжать относиться к людям так же, надеясь, что интуиция не подведет, а можете уже завтра начать практиковать наблюдение, слушать паузы, смотреть микродвижения, замечать, кто радуется вашим победам. Вы можете стать человеком, который видит суть, не теряя доверия. От вас не требуется много, только внимательность. Остальное придет автоматически. Если это видео оказалось для вас полезным, поставьте лайк, чтобы его увидело больше людей. Подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик. А сейчас посмотрите вокруг. Каждый человек несет подсказку. Нужно только научиться видеть.